Привет, с вами снова я, Саша, на телеканале Орбита. Сегодня я вам покажу, как пользоваться такими телефонами. Уже вот такими. Да? Вот. У меня вот э -э здесь. Сейчас подождите. смотрите. Это телефон. А телефон. Он оставляется. Вот. Вставила стоку. Извиняюсь. Ой. сейчас подойдите. Так, о, супер. Телефон, как вы видите, сидим. Но сегодня не про это. Я хотела поговорить с Вами о... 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 сейчас, подождите, я Вам скажу. Сейчас, подождите, сейчас. Вот, слушайте. слушайте и просто запоминайте потому что это важно слушайте началось всем привет с вами эл и сегодня я вам расскажу как снимать видео с помощью программы фрагментов это достаточно легко это одна из Я тоже пользуюсь ей, но я думал, если вы попросите в комментариях, то я могу рассказать и как снимать с помощью других программ. Ну, а сейчас приступим. Вы скачиваете Фрапс. это ваш первый шаг, который будет в описании, ссылка на его скачивать. После чего запускаете его. И у вас это будет окошко. Сразу. Если вы хотите снимать видео с монитора, как я делаю это сейчас, то есть, точнее, не с монитора, а с рабочего стола, как вот я сейчас Слушайте, снимаю, кивости. то здесь ставите галочку. А ее не обязательно ставить, если вы будете снимать Ты то то не, знаю, тирами, я, не слышно, я извиняюсь. Майнкрафт, сам. вот так. ставьте, можете пальцы мне. Пере если вам дальше. ничего не слышно. Кого слышно? Пальцы видим вверх. Черная Это там, где у нас будут показываться кадры в секунду. То есть поезд. Вот сейчас mm -hmm. вы видите в правом нижнем углу. А, Но ну, я ставлю, чтобы их не было. То есть это сюда нужно поставить кончик. Как снимается видео? вот вы ну, по своему усмотрению. С одной стороны это э, удобно, с другой стороны неудобно. Э, решайте сами. Мое дело объяснить переходим дальше, нажимаем на «Мол» и сразу видим а, зелененькое окошечко строчку. Это путь, а, куда вы будете, куда будут переходить видео, то есть, которые вы сняли, и они будут сохраняться именно там, вот именно в этом месте. Сами заходите с помощью вот этой кнопочки, где вам удобно. Переходим дальше. Это кнопка, с помощью которой снимать. То есть вы ее нажимаете. Хорошо, я свои изменения, если что не так. А, тоже по своему усмотрению, кому как удобно. идем далее а, Это сами кадры в секунду. То есть чем больше кадров в секунду, тем лучше качество видео. Мой компьютер позволяет 60 FPS, поэтому я с помощью него и снимаю. Стандарт 30, 29 30 я, если честно, не помню, это сам поставить. вот Далее ставите full size, видео будет весить больше, но оно будет доступно для больших формата. Что-то в этом роде. Далее у нас идет звук. Это звук, который записывается с самого компьютера, то есть звук игры, звук Windows системные звуки звук того же skype и так далее а это звук вот вашего микрофона то что я говорю вот эта вот вот, это вот, вот. А в принципе здесь объяснять дальше нет смысла но не настолько основы я все рассказал также можно делать думаю, еще, например, с помощью кнопки также можно изменить кнопку также можно изменить путь также можно изменить формат вот. а, ну думаю про фрапс я все рассказал довольно понятно то есть вы запускаете игру тот же майнкрафт запускаете сейчас вот я специально включу, чтобы было видно. А, ну, в данный момент я не смогу снимать, потому что я <laughs> и так снимаю рабочий работе с помощью фрапса. А, у вас в вот одном из углов, если у вас здесь стоит какой-либо угол, там у вас будет кадр в секунду. А, если они желтые, значит съемка не идет. Если они красные, значит съемка идет. Останавливать видео также на ту кнопку, с помощью которой вы его начинали. Стандарт тф 9 а, ну, пожалуй, я все подробно объяснил. Если есть вопросы, пишите в комментариях. Критика одобряется. Спасибо за внимание. С вами был Элма. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. У меня на это все. Удачи! Ну я думаю все, все поняли. Все, Всем. Я надеюсь, что вам понравилось. Кто что не, не понял сразу, прошу свои извинения. И поэтому говорю: ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на канал сверху, комментируйте. Всех люблю. А еще, если вы не услышали видео или просто Слушали? Сразу спать не не